Здравствуйте, ребята! Тема урока «Поэт в России больше, чем поэт». Сегодня на уроке вы познакомитесь с творчеством Евгения Александровича Евтушенко, будете анализировать стихотворение Евтушенко «Людей неинтересных в мире нет». Евгений Александрович Евтушенко – известный русский поэт, прозаик, режиссер, сценарист, публицист. Он родился 18 июля 1932 года в Сибири. Отец поэта был геологом. Всю жизнь писал стихи. Именно отец научил сына любить поэзию, мог часами говорить о творчестве русских и зарубежных писателей. Евтушенко начал печататься с 16 лет. Первая книга поэта «Разведчики грядущего» появилась, когда ему исполнилось 19 лет. Самый яркий период в творчестве Евгения Евтушенко – 60-е годы прошлого века. В 50-е годы Евтушенко опубликовал сборники «Третий снег», «Обещание», «Шоссе энтузиастов», стихи разных лет. К произведениям, изданным в 60-е годы, относятся поэмы «Бабий Яр», «Братская ГЭС», «Пушкинский перевал». В эти же годы им созданы поэмы, посвященные антивоенной теме: «Под кожей статуи свободы», «Коррида», позднее «Голубь Сантьяго». Евтушенко проявил себя и как талантливый прозаик. Признание у читателей получили все три написанных им романа: «Ягодные места», «Берингов тоннель», «Не умирай прежде смерти». В 1991 году поэт уехал в Америку. Там жил и работал вплоть до своей кончины. Но душой, мыслями, стихами он всегда оставался со своим отечеством. Ежегодно приезжал, участвовал в творческих вечерах, встречался с друзьями. Связь была неразрывной. Послушайте стихотворение Евтушенко «Людей неинтересных в мире нет». Какие чувства испытывает лирический герой? Интересен ли ему самый обычный житель Земли? Людей неинтересных в мире нет. Их судьбы, как истории планет. У каждой все особое, свое, и нет планет, похожих на нее. А если кто-то незаметно жил и с этой незаметностью дружил, он интересен был среди людей самой неинтересностью своей. У каждого свой тайный личный мир. Есть в мире этом самый лучший миг, есть в мире этом самый страшный час, но это все неведомо для нас. И если умирает человек, с ним умирает первый его снег, и первый поцелуй, и первый бой. Все это забирает он с собой. Да, остаются книги и мосты, машины, художников холсты. Да, многому остаться суждено, но что-то ведь уходит все равно. Таков закон безжалостной игры. Не люди умирают, а миры. Людей мы помним, грешных и земных. А что мы знали в сущности о них? Что знаем мы про братьев, про друзей? Что знаем о единственной своей? И про отца родного своего? Мы, зная все, не знаем ничего. Уходят люди, их не возвратить, их тайные миры не возродить. И каждый раз мне хочется опять от этой невозвратности кричать. Ответьте на вопросы. О чем это стихотворение? С чем сравнивает поэт судьбу человека? Почему? Что уходит со смертью человека? Что остается, когда человек уходит? О чем заставило задуматься стихотворение Евтушенко? Домашнее задание. Подготовьте выразительное чтение стихотворения Евтушенко «Людей неинтересных в мире нет». Людей неинтересных в мире нет. Так начинается размышление поэта.
Судьбу каждого человека он сравнивает с судьбой планеты. Этим подчеркивает ее масштабность и уникальность. Даже тот, кто прожил незаметно всю жизнь, ничем не выделяясь и не совершив ничего великого, заслуживает внимания именно за свою незаметность. Даже неинтересные люди разительно отличаются друг от друга. Человек со своими чувствами и переживаниями представляет собой отдельный, неповторимый мир, живущий по своим законам. Этот мир наполнен событиями, радостями и огорчениями, поражениями и победами. В нем есть свои торжественные и траурные даты. В отличие от общечеловеческого мира, все эти события неизвестны окружающим. Поэтому смерть любого, даже самого незначительного человека, огромная трагедия. Умирает не только он один, умирает целый мир. Евтушенко не отрицает вклада известных людей. Даже в общепринятом смысле человек обязан оставить после себя дерево, дом и сына. Люди работают и наполняют мир продуктами своей деятельности. Замысл человека обретает физическое воплощение. Евтушенко переходит к философскому вопросу о познаваемости человека. О каждом складывается определенное мнение, которому очень далеко до истины. Грешный и земной человек остается в памяти по своим делам и поступкам, но никто не знает, насколько они соответствуют его внутреннему миру. Поэт утверждает, что никто по-настоящему не понимает даже самых близких людей, даже отца родного своего. Евтушенко приводит в отчаяние мысль, что человечество открывает для себя космос, но спокойно воспринимает гибель целых неизведанных миров на своей планете. Их уже никогда не вернуть. У поэта только один выход. От этой невозвратности кричать.